Raja Leela, because he is saying that they also help this Ujjvala Rasa, Madhurya Rasa, Parakiya Bhava to appear, because they are acting like an obstacles to make the love of Radhika and Mohan more strong, more passionate. So please, he is asking you to explain about these characters, about these persons in Vraja, Jatila and Kutila, because he is saying as a Manjari, we should somehow relate with them. We should know them in order to cheat them, to lie to them expertly. So please, can you speak about them? So you remember the story of Krishna when he's playing the flute in night time. Then all gopis. Вы помните историю? They run. Nitya Siddhas, they reach. They madly leave everything and they run. Вы помните ту историю, когда Кришна заиграл ночью на флейте, и все гопи бросились к нему навстречу? Это были нитья сиддхи, которые просто обезумели. They come to sadhana siddha. They try. They are cooking the chapatis. They cannot turn that. They cannot rest themselves. What the position they start running by listening the flute. И садхана ситхи тоже слышали эту флейту, но они не смогли так быстро убежать из дома, потому что они были заняты домашними делами. Кто-то чапати готовил, переворачивал их на огне. It's so midnight, why you come? Некоторых не пустили мужья, но когда даже они добрались до Кришны, то он отправил их домой, он сказал, зачем вы пришли сюда, посмотрите, сейчас полночь на дворе, вам пора возвращаться домой. They come. Why you call me? Why you play the flute and you have individual name you are calling? How I can stop to come? All the gopis, they run and come to Krishna. You know that story, what happened, how they dress, the kajal they put in the district, they put, they cannot wear the clothes nicely. They are all mad to this is the food. The thing, what I want to say, Когда эти садхана ситха гопи все-таки добрались до Кришны, он начал их отправлять назад, сказав, что уже поздно и вам пора. Вы все помните прекрасно эту историю, что произошло, как у них была, да, вот эта любовная беседа, и как эти гопи, то есть Кришна наслаждался этим видом, когда гопи прибежали абсолютно одетые не так, как следовало. То есть они каджал нанесли не на глаза, а на другие места, да, то есть все перепутали. Then he said, listen, Krishna, we will go back to home. If you say, I will go back to home,
But you have to answer my question. Тогда они сказали Кришне: «Хорошо, мы выполним твое наставление, вернемся домой, но сначала ответь нам на один вопрос». И Кришна сказал: «Ну, задавайте свой вопрос. Какой у вас вопрос есть ко мне? Я слушаю вас». Yes. One family, husband and wife, living, and they have very nice life. And the wife is so much caring to his husband. Is unexpected when he wake up. He organizes bathroom with the clothes and water pulling out from the well, keeping in bucket and clothes. And everything nicely to take bath. And when he take bath, then he bring and he do his panic. Then after that, he sit and pray and she start cooking the prasadam to offer. And he offer and then he give the plate. And when he give the plate, many varieties of things he's making for his husband. And planning to him, taking nicely care till the husband not eats, he's sitting and planning that everything fine, what he need, without asking. She is serving. И тогда гопи стали рассказывать историю. Они сказали, что рассказывают историю о муже и жене, которые живут вместе, и у них абсолютно идеальные отношения. Жена очень сильно заботится о своем муже, очень тщательно. То есть он еще не успел подняться, она уже все приготовила к его пробуждению. Все одежды принесла из колодца, он может совершить омовение, сесть повторять свой аник. Она в это время готовит множество блюд, предлагает эту бхогу, да, потом прасад с множеством вкусных блюд она предлагает своему мужу. Then in night time, she is massage again, make dinner and nicely serving, and also seeking and putting the family. When dinner time, night time. И вечером, когда он возвращается. And вечером, когда он возвращается с работы, она также заботится о нем, омахивает его веером, да, чтобы ему было комфортно, и кормит его прасадом. When he go to sleep, he massage the feet to his husband and take care nicely. If he no sleep, his husband no sleep, he'll take care and massage him nicely, lovingly, so careful. Every day, and when his husband sleeps, then she also sleeps after. Chocolate. И эта жена,
Это жена перед тем, как муж, то есть после того, как муж совершил все вечерние ритуалы, она для того, чтобы помочь ему отойти ко сну, она массажирует его стопы, всячески опять же ухаживает и сама ложится спать уже после того, как он лег спать. То есть таким образом она идеально заботится о своем муже каждый день. And this way, every day this service she is doing very devotionally. Таким образом, она каждый день с большой преданностью заботится о своем муже. So this way, she is doing every day the service, and she is so involved in the service, she has no mind to go anywhere. Love you. Please try to help. Да. Они. Радость-чан, переведи, пожалуйста. Говиндхахи не выкидывает, видимо, связь, нет? Я последнюю вот фразу, ну, идею не понял. Фраза была такая, таким образом, он с женой всегда с мужем, он никуда далеко, он не ходит, не уходит никакие другие темы от него. This way, she is totally involved in the service of the husband. Таким образом, полностью занята служить мужу. And they have very happy life. He is also earning good, family was going very smooth. Very much love in between them. Таким образом, счастливая семейная жизнь. Муж доволен, жена довольна, все довольны. One day, in that village, drought come, means crisis of food. Drought means no water, no rain, and the crisis come. Сухо. Однажды в этой деревне наступила засуха. So there is no money in the village. Поэтому и денег не стало. So he has to go to work out of other town. Поэтому мужу пришлось отправиться в другой город работать. And then his wife said, how I will live without you? И жена спросила, как же я буду жить без тебя? My service, how I can do that? Как я буду продолжать свое служение тебе? He said, I have one idea. I have one picture. I can give this picture to you, and you can do seva to my picture. Он сказал, у меня есть одна идея. У меня есть моя фотография. Давай тебе, ты будешь служить ей. So she started doing that way. When his husband go, he took the picture, bring to the bathroom, keep the bucket and towel, everything. How much time he takes to take bath? After that, he bring that picture for the anik puja. What he do? After that, he bring this picture for prasadam. And he was doing this way every day. This seva prasadam, he put the table and to him. And asana to his picture and offering until he is eating 15 minutes, he is standing
She's running to the picture and thinking that my husband is dead. И таким образом она стала служить изображение своего мужа. Она, утром она брала его изображение, его фотографию в душевую, там, в ванную комнату, где он совершал омовение, она помогала ему совершить омовение, потом она усадилась, чтобы он прочел свой анник, свой мантры, потом она его кормила, причем 15 лет, пока он кушал, она его омахивала, и так, день за днем. And then, what happened? Nighttime also, when he comes from the world, from his puja and his archana, somebody what he do. So when he comes, then again he offer the prasadam for him, cooking for him, only for him he do his work. А когда вечером он возвращался с работы? Who was he? Она, husband. Ну, например, когда там был какой-то там ужин, что-то, ну, что-то там священник делал, он возвращался, она его кормила, вновь готовила, кормила, все делала. And this way, night time also, with the picture lying on the bed and trying to massage to the feet. На ночь она клала изображение на постель, пыталась сделать ему массаж. And he knows after 10 minutes he sleep. Then he cover and nicely keep the picture. Every day she is doing. А потом через минут 15-20 накрывала его, чтобы он заснул. Так каждый день. One day, when she is offering to him in lunch time to play, he knows that 15 minutes take to eat, so she is in fanny. And offer to eat to this picture. И вот однажды она предлагала ему просад, и он знал, что он кушает примерно 15 минут, потом 15 минут, а махивало изображение. And that moment, somebody knocked the door. В этот самый момент кто-то постучался в дверь. Then he said, Krishna, what to do? Now you say me what to do. He said, what? You are offering prasadam and he is eating. How much time taking? Is it 15 minutes I need time for this? 15 minutes take to eat my husband. So I'm doing with my picture of my husband. She's asking Krishna. Yes. I'm asking Krishna, что же мне делать? Я вот сейчас кроме своего мужа, я его омахиваю, я не могу отличиться от этого. Then, Krishna, who is outside? А Кришна спрашивает, а кто же там снаружи? My husband is knocking, he is... I listen his voice. Ну, это там мой муж, я слышу его голос. Then, are you fool? Кришна говорит, ты что, глупая? And then you are worshipping the picture and your husband is outside. Why you not open the door? Ты поклоняешься его изображению, а он там живой стоит, стучится, ты ему не открываешь дверь? Are you fool? Ты глупая? Then just let the door and open the door. Конечно же, иди быстрее, открой дверь. Then she got the hand of Krishna. You are right. I was worshipping the picture, but if real, my husband is in my front, why not I have to open the door? And why you want to say to go back to home? И она говорит, да, конечно, ты прав. Что ж такая глупая? Я должна была, конечно же, я должна встретить своего мужа, приветствовать его. Добро пожаловать домой, обратно домой. So, I want to explain about Abhimanyu. This Abhimanyu is nothing. He's a Krishna self. He changed the form of Abhimanyu to make this. Juicy Parthiyapa. Обимание это ничто. Но это Кришна принял такой образ, специально принял образ ее мужа, чтобы их игры стали более сочными. This is the
Абхимани. Understand? So, real husband, real super soul of the soul is Krishna. Истинный муж, супердуша, то есть муж, сверхдуш, это Кришна. Адипуша. Адипуша. And this is my husband. Он мой муж. So Radhika is just a copy of Krishna become Abhimanyu. И копия Кришны стала мужем Радхики. Now you come. Jatil and Kutil. What is Jatil and Kutil? Что означает Jatil и Kutil? Any place. Sister of the father is very difficult for brother wife. То есть сестра мужа всегда создает сложности для жены брата. То есть в данном случае для Радхики. Это кутила. Джатил, this is difficult. Джатил означает трудность. She created the difficulty because of the father. He made the some problems to break the relation with brother. And his family. This is the nature of the jatil. Complicated. Yeah, it's complicated. Any place you see in the universe. Давайте Говинда Махини переведет. Рада Чаран. Она вот в строю уже. Мне так нравится, как Рада Чаран переводит. Я бы тоже послушала. What are you saying? I told I have difficulties with different names of relatives. Jatil means difficult. Jatil is a shared trueness. Why name is not this? Is a difficulty is a jatil in Hindi. It's not Hindi, but in the is it jatila? Jatil means difficult. Jatil is a trueness. Position, life will make you difficult because she is very close to father. And she will create something that the family life becomes difficult. Что она создаст сложности для семейной жизни. Because father cannot understand this. Поскольку отец этого не может понять. And Kutil is mother in law. А Кутила – это Мадрина. Мадрина. Абхиманию – мадр. Абхиманию – мадр. Кутила. Кутила. Кутила – мадр Абхиманию? Yeah. Oh, sorry. I thought before Джатила – мадр. Yeah. Understand. То есть Кутила – это мама Абхиманию? This. Is the universal truth. Это вселенская истина. Is nothing that is happening. Is a universal truth. Any place, Russia, India, Bulgaria, Austria, any place you see, this is Jatil. Nature. Nature-wise. Так везде, и в России, и в Южной Америке, везде мы видим, потому что как природа вещи. Because the foreigner come in the home and they want to take the position of her. Radhika came into her home. To take the position that they are fighting. They are fighting inside competition. Поскольку Радика пришла из другой семьи, и теперь попытается найти определенное положение, возникает соперничество между женщинами. So this was helpful to Yogmaya in the Lila for
И это необходимо йога майя в ее режиссуре параке, игр параке. So that jakhil and kutil means kutil means crooked mind. Kutil означает такой хитромудрый ум, запутанный. So to create the parakeya, these two things is important. Поэтому, чтобы создать игры в настроении паракии, эти две причины, трудность и хитромудрость, эти препятствия нужны. And one is there, then is a problem. Kutil is there, mother-in-law, then is a problem. And mother-in-law and sister-in-law, more problem. А когда они эти две причины вместе, они становятся еще сильнее. So there is a Mahamaya who bring out to material world. Есть Mahamaya, которая проявляет во мне материальный мир. And Yoga Maya bring to the divine world. Yoga Maya божественный мир. Understand? So now Yoga Maya thing is a very helpful if I will use Jatila and Kupila. Yoga Maya означает, ой, это Jatila и Kupila, они так нужны для моего служения, для игр. Now morning you translate. Okay, Gurudev, sorry, from my side was an internet problem. Happening is internet problem. So this Jatil and Kutil is helpful for Yoga Maya. И тогда Jatil и Kutila становятся полезны Йога Майя. To develop more Parakeya. Для того, чтобы развивать эту Паракия Бхаву. So Chaitanya Mahaprabhu, follower, they give importance to make thicker Parakeya Bhava. Все последователи Шичитани Махапрабху, для них очень важно насыщать эту Паракеа Бхаву, делать ее сильнее. In the Голока, Голокда, there is Сакия Бхава. На Голокадхаме царит Свакия. Бава. Radha Krishna is married couple. Там Радха и Кришна женаты официально. But this is not tasteful. Но для них это невкусно. Why? Because there is no any flavor special there, and no other can know this. Потому что в этом настроении женатых нет определенной этой специи, этого вкуса. И никто об этом не должен знать, потому что когда муж с женой встречаются, там никаких нету дополнительных персонажей. Не должно быть. For the entry and not they cannot give the chance to enter to third person. То есть никакой не может быть третьей личности, когда официально встречаются муж и жена. But imagine if the Parakeya Bhava is there and very difficult circumstances is there, then one dasi is important. Но только когда есть Паракия Бхава, когда эти встречи незаконны, тогда очень важна вот эта третья личность, это Даси, которая будет помогать преодолевать препятствия. But even Krishna and Radhika cannot explain this in his pastime in Vrindavan. Но даже Радика и Кришна во время своих игр во Вриндаване не могут этого объяснить. This is the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. Аударья. Это милость Шичитани Махапрабху и его Аударья. He said, this pastime is not possible to see in Sadakadehi. Он говорит, что эти игры невозможно увидеть в своей Садакадехе. Impossible. How you will allow any ladies to serve if I am a male body?
how I can massage feet and put the oil and give the bath to the ladies? Почему это невозможно в Садака Дехи? Потому что как можно предлагать массаж, масло и прочее девушке, да, трансцендентной, если ты в сознании мужчин? Sorry, Gurudev. You need a spiritual body. Вам для этого вам нужно духовное тело, чтобы совершать такое служение. So Mahaprabhu say one is religious practice, one is a spiritual practice. Поэтому Махапрабху разделяет: одна практика религиозная, а вторая духовная. Vaidhi bhakti you can do with a religious practice. Vaidhi bhakti можно совершать, так как это религиозный путь. But if you want to understand raga bhakti, you have to know about the soul. And think on the soul consciousness and to develop relation with Radha. То есть вайди-бхакти можно совершать и в этом теле сознания, но для того, чтобы практиковать рага-бхакти, вам нужно выйти на уровень души, а потом и выше, для того, чтобы совершать определенное служение. Then question comes, why Radha? Why Radha? Why not Krishna? Тогда вопрос возникает: почему Радха, почему не Кришна? One example I give you. Rasu Vaisa is a Krishna. Rasu Vaisa is a Krishna. Rasik Sethar is the Krishna, right? I want Rasa in my life. I want Krishna in my life. Right? So how I can get it? How can I get the Rasa? Without feeling? This cup can get the Rasa? Because it is a material, no feeling. He can get the Rasa? No, Gurudev. So rasa cannot understand without feeling. Why not I understand Krishna? Because I have no feeling. И Гурудев говорит: я вам приведу один пример, почему Радха важна, а не Кришна. Кришну называют расу Вайсаха, Расика Шекар, то есть тот, кто исполнен расы. Если я хочу расу в своей жизни, то как я могу ее получить, не имея чувств? Вот, например, вот эта чашка, любой материальный предмет. Как он может расу обрести? Нет. Почему? Потому что он бесчувственный. Feeling can bring to rasa. Только чувства приводят к расе. What a happiness it is this time. Right? Agree or not? When rasa, with the feelings, then what happened? Ananda. Ananda. Now you see what is feeling. Для того, чтобы обрести расу, нужны чувства. И когда раса встречается с чувствами, тогда получается ананда. Who is feeling, you know? Bhav is a different word of feeling in Hindi. And what is Mahabhav? Is the highest feeling. Right, Ananda? Right. If I want to be in feeling, then I can go to the highest thing. И на хинди чувство называется бава, но мне нужны самые сильные чувства. Мне нужна маха бава для того, чтобы постичь эту расу. Нужны чувства самого высшего порядка. So highest feeling I cannot do. But I have to be in feeling, and feeling is a spiritual life.
Для того, чтобы мне достичь этих чувств, мне нужно практиковать духовную жизнь, потому что сам я в себе их не могу. Without feelings, it's a religious. Religious. I'm a good devotee. You see, my activities are good, but I have no feelings. But I'm searching for rasa. I'm searching for a six-seeker, but without feelings. Религиозный путь — это когда я хороший, преданный, посмотрите, как много великих дел я совершил, какой я благочестивый, но у меня нет чувств, хотя я ищу Кришну в своей жизни, Расика, Шекара, но без чувств это просто невозможно. Understand. So, feeling when it becomes condensed, и когда чувства сгущаются, you will say, why short thing I translate you? It's a big meaning. Yes. Feeling is a condensed. Means you are have to live in the feeling. Then it will be condensed here. Как нам сконденсировать, усилить эти чувства? Надо просто жить в этих чувствах. You milk make the condensed. How you make? You keep in the fire for a long time in slow fire that it becomes condensed. Right? Тот же процесс, что и при приготовлении сгущенного молока. То есть мы большое количество молока держим на маленьком-маленьком огне в течение очень долгого времени, постоянно, да, на огне. Таким образом молоко сгущается. That is the bhava, feeling of your relationship. And that feeling, condensed feeling, is a manjari. И что такое манджари бава? Это вот эта сгущенка, которая получается от долгого кипячения молока. То есть вы долго-долго культивируете духовные чувства, и они сгущаются и обретают форму манджари. So all is externally with the science. Is we look like a sadhaka with material eyes, not with my feeling eyes. I didn't get Gurudev. We look at sadhaka like what we understand in material world. But when we go in our spiritual body and the feeling become condensed, then reason also change. Окей, I got it. И когда мы находимся в сознании садаки, мы понимаем все одним образом. Но когда вот эти наши чувства сгущаются, и мы обретаем эту бава-деху, то мы, у нас даже взгляд на все вещи меняется. One time I'm reading the book. He said, mental, what is the word? Mentally conceived? Yeah, mentally conceived. Correct? It's a mental practice. Однажды я прочитал в книге, что вот это духовное тело — это умственно представляемое. Я очень удивился, то есть что это умственная практика? Yes. After some time, I realized mind has to do this. Через какое-то время я понял, что это ум должен этим заниматься. And what is bhajan kriya? You know bhajan kriya? А что такое bhajana kriya, вы знаете? Bhajan means bhajan, chanting. Right? Bhajan — это совершать. Bhajan — это повторять на четках, например. Kriya means action. When I am chanting, where my mind is action, which action mind is moving, that is kriya. А что такое крия? Это действие. То есть это то, где находится наш ум во время нашего баджана, во время того, как мы повторяем на четках, на святыми.
Bhajan kriya anarthanidhi. What happened? When we do bhajan, we plan some material thing. Then what do? Anartha create. Anartha nivritta. Когда мы повторяем, делаем, совершаем баджан, но наш ум в это время строит грандиозные планы, тогда дальше не будет анартха неврити, тогда наоборот, мы только умножаем наши анартхи. Right? What to do this time? We have to bring our mind into the pastime of Radha and Krishna. That is meditation. This is the mental conceiving. Mind has to conceive here. Because if you not conceive this mind in the goal, and goal is today Radha Mohan. And who is navigator? My guru is navigating for me. И что нам нужно делать, когда мы совершаем эту баджана-крию? Нужно, чтобы ум думал, помещать ум в игры Радхи Кришны, и тогда это будет, тогда это и является вот той фразой, которая мне так запомнилась из комментария, да, это ментально представляемое. То есть нам наш ум нужно задействовать, и тогда это будет баджана-крия. Now you see, when we are in sadhak dehra, теперь видите, когда вы в садхака дехе. I am living in Raja. I lie my family. I am going for something and I come for something. This is life with Jatila and Kutila. And for the goal is something else that I cannot say to Jatilan. And there is Abhimanyu also in my life, who also not interested that I develop my spiritual life. And that my madness comes for you. You catch my heart. And I cannot do other thing, and I run in meet nothing for you. That is the love. And we are even in the sadhak they are practicing pandya. В нашей садхака-дехе мы тоже как бы практикуем это паракья-бхаву. Как это происходит? Вот, например, мы живем в России, да, у нас вот есть повседневная жизнь, какие-то заботы, мы туда-сюда ходим, и у нас есть это и джатила, и кутила, да, и хитромудрость, и вот эти препятствия. То есть все это есть. Даже у каждой женщины или мужчины может быть такой абхиманию свой личный, который будет против вообще духовной практики и наших целей. Да, и тогда вот в этом сопротивлении среды может возникнуть наоборот, это стремление страстное к Иштадевати, оно может увеличиться, да, то есть чувства, встречая препятствия, они могут течь сильнее, начинать течь сильнее. Так, микрофон включился у Радхачарана, по-моему. Love increases when there is a difference and when we achieve. But many are a material person. They ignore in love any difficulty. And material person make highlight and start living in the difficulty. И материалисты, они наоборот, они любят эти препятствия и любят в них жить и находиться.
То есть для них это норма. Pay the debts, pay the bills, is the money, pay the bills and cut. That's it. But we hold that and we want to continue in thinking of that. Means there is no love come. The love come, I will pay the bills and telephone bill, taxes that I have not intention. I can be peaceful. But if I don't want to be peaceful, then what we do? We don't pay the bills. We love the money and then I suffer. Exactly. So that way we suffer and we enjoy to suffer. So material thing is more important for me. My peace is not important for me. Нужно понять, что нам нужно, мир или вот это, этот материализм. Это как, например, человек один заплатил налоги, да, все по квитанциям, расстался с деньгами, и он спокоен, потому что он понимает, что никто его там, никаких последствий не будет. Но другой даже налоги платить не может, да, он обманывает, потому что он с деньгами не может расстаться, потому что материализм очень силен. Raga Bhakta, who is in loving exchange, they don't want to involve in material. They want, if any come, bills come, they want to run away from that, pay and go. These all bills is all in my life, what I generate is my bills. Те, кто хотят практиковать рага-бхакти, они очень быстро хотят расквитаться с этими квитанциями, счетами. Для них вот все материальные какие-то дела в жизни — это вот эти досадные счета, которые быстренько надо оплатить, и все, и избавиться от них. Free, there is no attachment to that. Then they can concede. Yeah, mentally concede. That I want to say, you say, that the point. Then there is nothing to make this problem. Yeah. Then they can concede. Understand? Гурудев говорит, вот то, что я хотел сказать, ты сказал. То есть те, кто хотят практиковать рага-бхакти, они побыстрее, они отделываются от всех материальных вещей, которые присутствуют, да, в жизни любого человека. Почему? Потому что они просто обезумели от любви к своему иштадевати, и они хотят быстрее все закончить, и только тогда они смогут ментально себе представлять вот эта фраза из книги, да, потому что иначе ум, он будет в беспокойстве, он будет озабочен этими бесконечными счетами. So Krishna Bhakta, Vai Bhara Chatur, is very sharp and very intelligent. Why? They not involve themselves in small items, ego, sense enjoyment, name and ego and prestige. They don't bother for that. Real Rasika. Есть такая поговорка, что преданный Кришны, он в высшей степени такой разумный и хитрый. Почему так говорится? Потому что тот, кто находится в таком умонастроении, да, тот, кто практикует рага-бхакти, он очень... Его ум, он не занят никакими посторонними вещами, поэтому он очень такой разумный, да, в высшей степени ум. Очень такой sharp, да? Такой, острый. Like my mommy. Very careful. Very intelligent. My mommy. Not my mommy. Mommy. No. Very careful. That is beauty.
Гурудев говорит, что я очень разумная почему-то. Не знаю, почему он так говорит. Он говорит все время, что я не Майя Махини, что я... Говинда Махини, а можно маленькую уточнить? Вторая половина моего вопроса, как бы, Джатилу, Кутилу, да, эти энергии, он нам чудесно, Махарадж, спасибо, beautiful, Свиткатха Баба. Ну вот отношение, второй момент был вопрос в моем вопросе, это вот нас, отношение к Инкаре, да, как мы должны вот на вот этих персонажей, да, на эти энергии, как мы, да, ну, как бы должны, если можно, два момента, то есть внешний, да, и внутренний. Внешний, как садаки? В смысле? Да, да. Нет, нет, нет. Внешний, это как бы вот в ихнем уже, это как бы в адеквате. Вот, ну, как, они должны бояться, да, они должны также их избегать. Но внутренний момент, чтобы он раскрыл, да, то есть вот как в любви к служению к Радхике, да, вот как мы, маленькие, должны воспринимать это. Ну, правильное отношение. Именно вот Джатили, Кутили, Рада-Рада, sorry. Radha Govinda, he is asking, and as for manjaris, how we are like manjaris, need to relate with Jatila, Kutila, in what mood? Should we be afraid of them, or how to behave with them? What feelings we should feel towards them as manjaris? This is his question. I go be not say to me. I never forget that. Гопинат мне однажды сказал то, что никогда не забуду. He said, one day it was too much rain outside. Outside raining. Однажды была очень дождливая погода. Снаружи лило, как из ведра. And the forest that the meeting in forest in night time, Krishna called Radha. И Кришна позвал Радику для того, чтобы ночью встретиться в лесу вот при такой погоде. Radharani was worried how to manage this. Радхарани очень переживала, как же ей добраться, как же это все осуществить. How to manage Jatila and Kutila. И Джатила и Кутила также были препятствия. Как все это преодолеть, эту тяжелую ситуацию? Then Manjari say, why you fearful? I'm with you. Manjari say, I'm with you. I will take care of you. You why you bother? That you are feeling. I manage everything, Jatila Kutila, and all the way I will take care of you. Come with me. I will walk you and show the way how to do it. Радика очень беспокоилась, она и Джатила, и Кутила были в доме, и погода ужасная, и дороги все развезло, и она так переживала, но маленькая Манджари, она настолько себя повела уверенно, и она сказала, что ты переживаешь, ведь я с тобой, я все устрою, я помогу тебе и с Джатилой справиться, и ночью по этой грязной дороге пройти, я знаю самые короткие пути, не волнуйся, ведь с тобой я. I will never leave you. I will face all the problems and nothing is going to happen to you. Она сказала, что я ведь как твоя тень, я всегда с тобой, никогда не покину тебя. Все проблемы на твоем пути я возьму на себя. Такова Манджари Сева. Посмотрите, какой дар принес нам Махапрабху. Что он нам принес? Какое настроение? I love it. Never. We can see like this in life. What mercy, Adhariya is. Посмотрите, какую беспричинную милость он дает.
highest rasa, and also that is developed by Chaitanya rasa. This is the beauty of my body. Наивысшую расу, принесший Чайтанья Махапрабху, это красота Манджари Бхава. Рада, рада, Баба, thank you. Sweet, crazy sweet Катха, Манджари Катха, only рады, рады. Спасибо, Говинда Махи. Gurudev, actually, I also has one question. I'm also stupid. This week I was translating your class, which you gave a few years ago. It was about Ishta Nishtha and Guru Nishtha. And one very nice point there, which I want to clear out. It is related with Ishta Devata. You said that your Gaurachandra now had changed completely because he went to Jamdaha to serve Radha Patita Pavana. And he confessed to you that Radha, like Radha, is the same. And Krishna is completely different. He's not Mohan, he's Patita Pavana. And now when he came back for him, Mohan is now like Patita Pavana. But I have a question. How Radhika is the same if Krishna is different? Probably with Radha Mohan, Radhika is also like, if she is enchanting Mohan, so she is more like this enchantress. And with Patita Pavana, Radhika has some other features. So the question is like this. So Ishta Devata, Radhika also different? No, you answer also. You know, this is the nature of Mohan to change. Naughty. Translate and please. My Tomni never changed. This is the beauty of my Radhika. She feeling never changed. But this Krishna is every time changing. His nature to change, but she never changed. Mm. It is the beauty of Radhika. You say yourself, if we become Patit Pavan, Kripa Sindhu, Deena Bandhu, Jagatpate, Gopesha Gopika Kanta, Radha Kanta Namastute, Naran Mahasya, when is Radha Kanta, then I Namastute. Before, no. Hey Krishna, Karuna Sindhu, Deena Bandho, Patit Pavan, Jagatpate, your Jagatpate, Gopesh Gopika Kanta. Why I give you Dandavas? Radha Kanta, Namastute, Radha Kanta, so I Dandavas. И let me translate, please. Я спросила. Мой вопрос был такой. Я вот начала переводить лекцию Гурудева, которую он дал несколько лет назад про Ишта Ништху и Гуру Ништху, да, что к чему приводит. И там он говорил, что вот пример моего Гаурачандры, да, Гаурачандра, который долго жил в Мунгер-Мандире, а потом уехал в Мунгер. Ухаживать за, служить Радха Патита Павани и ухаживать за ашрамом. И когда он вернулся, он признался Гурудеву, что его Иштадевата — это не Мохан, что это Патита Павана, что он полностью завоевал его сердце, что говорит, теперь я чувствую, что это разные Кришны. То есть какой он был Мохан в Мунгер-Мандире, совсем другой он в Джамдахе оказался. То есть вообще абсолютно другое восприятие. Он говорит, он полностью завоевал мое сердце, поэтому мой Иштадевата, он остается со мной, даже когда я вернулся. Я спросила, что
И Гурудев, он тогда сказал, что Радика, она вот везде, мы же говорим, да, Радха Говинда, Радха Дамодар, там, Радха Патита Павана, то есть Радха везде Радха, а Кришна везде меняется. Но я спросила, может быть, все-таки Радика тоже проявляет какие-то свои особые черты, например, рядом с Моханом она, ну, такая Мохини, да, соответственно, та, кто очаровывает. Рядом с Патита Паваной Радика другие качества свои проявляет. Но Гурудев говорит, что ты уже ответил на свой вопрос, ну, то, что я проговорила, что Радика всегда одна и та же, а Кришна, он настолько непослушный, он настолько вот, ну, безумный, да, что он всегда меняется, он всегда разный. Вот, поэтому он меняется, а она нет. И Гурудев как раз процитировал вот эту пранама-мантру, да, что разные-разные имена Кришны, и то, и то, и то, но я кланяюсь тебе только как Радха-канти. Да, и он это несколько раз повторил и сказал, что Шрила Нараяна Махарадж, он так объяснял эту пранама-мантру, что Кришна, ты, конечно, и такой, и такой, великий, и Джагат-пати, и самый, да, могущественный, но я кланяюсь тебе только потому, что ты Радха Канта. И он это вот несколько раз повторил. So Radhika is the same. Radhika is only feeling. And without feeling there is no rasa. My mind has to be in feeling. Радика – это чувство. We have to be small feeling, then we can be follower of high feeling. See, the highest feeling, if I have no feeling, I am wrong way, different way. Never rasa will come, raso vaisa will come, no Krishna will see, and no feeling can be condensed to be your sarupa vaisa. And this is the practice of your mental conceive spiritual body. Mind has to consider. И я спросила, что Радика получается одна. Гурудев говорит, да, Радика — это только чувство, это Махабава, верховная владычица всех чувств. И для того, чтобы ей служить, чтобы быть с ней, нужно быть маленькой-маленькой частичкой этих чувств, потому что без чувств невозможно даже Кришну достичь, потому что расу невозможно достичь без бхавы, без чувств. And I say you, page 4, Bhagavad Gita, Prabhupada. Devotional practice will do for what? In relationship to develop our sarup. Прочитайте четвертую страницу предисловия, это английская версия, Бхагавад-гиты Шрилы Прабхупады. Там Шрила Прабхупада очень конкретно говорит, что цель — это в отношениях развить нашу сварупу, в отношениях с Божественным. So, spiritual conceive, mental conceive, your spiritual body. Развить ментально представляемую духовную свою сварупу, духовное тело. He also mental conceived a spiritual body like a son. У Иисуса тоже была подобная практика. Он также ментально себя отождествлял с сыном Бога. Да или нет? Never say God. He say Abba, Father. Он никогда не называл его Бог, он всегда говорил Абба, Отец. И это значит, что он находился в своем ментально представляемом духовном теле сына. You will understand the reading of Bhagavad Gita, Bhagavad Purana. All the scriptures
Тогда вы поймете все Пураны, все священные писания. That Prabhupada's writing devotional practice means in relation your sarup has to know and develop the perfection to develop sarup siddhi. Page 4, read that. Прочитайте. Хороший вопрос, Ананда Прабху. И прочитайте четвертую страницу английская, ну это в английской версии, четвертая страница предисловия, где Прабхупада пишет, что цель — это в отношениях развить свое духовное тело и более того утвердиться в нем, достигнув стадии сварупа ситхи. If I don't understand, this is not a fault of Prabhupada. This is my foolish mind cannot understand. Если я не могу этого понять, то это не вина Прабхупады, а значит, у меня недостаточно разума, чтобы понять. And I don't want to understand. This is my foolishness. So he said, rascal, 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 you know I want to understand. И более того, мы даже не то, что не можем понять, мы не хотим понять. Таких он называл раскал, негодяй. И он множество раз повторял это слово. Are when you will understand that you have love for your child, you say, are you a rascal? Why not you understand this? It's so simple to understand. Как можно сравнить с вот этой... Sorry, Gurudev, the last sentence was about if you cannot understand the love between child and... No, rascal. When the father said, you're a rascal, why don't you understand? You go to the school and you don't understand. You're a rascal. Father said to children, why say? Because he has so much love, he wants good for the son. I see. Это как, это такое, у него, почему Прабхупада ругался на всех? У него было настроение, любовное настроение отца. Когда отец ругает своих детей, говорит, вы негодяи, что ж вы так плохо учитесь? Потому что он желает только добра. So Prabhupada also wants good for us, and he wants to always say to us, we have to understand this. И Прабхупада также для нас желал наивысшего блага, поэтому он так ругался, он очень желал, чтобы мы пытались понять, не ленились, да, и не были такими негодяями. Right. Gurudev, a question from chat, from Ananta Prabhu. Yeah. I will read. He's saying that mentally conceived of our own Siddha Deha, is it a Sahajiya or not? Totally Sahajiya. Полностью Sahajiya, говорит, 100%. Totally simple. But you know what is meaning of Sahajiya? Очень просто, говорит. А знаете, что означает слово Sahajiya? Very simple. Это значит очень просто. Sorry, can you repeat the last? Simple process is sahajiya. Что называют сахаджией? Простой процесс? No, I say you what is sahajiya. You see in Chaitanya Charitamrita, Advaita Acharya say, Chaitanya Mahaprabhu, you become sahajiyana. В читании Чаритамрите Шри Адвайта Ачарья говорит, как-то сказал Махапрабху, что ты ведешь себя как сахаджия. Now, if you go to ISKCON and if you are Narayan Maharaj devotee, they will say you are sahajiyas. 100% truth. Это, например, если вы сейчас придете в ИСКОН и скажете, я ученик Нараяна Махараджа, они скажут, ну, вы там все сахаджи. And if you go to the, to, to even
many times to Radha Kund and Barsane, then Narayan Maharaj devotee will say to you, you are Sahasya. А если ученики Нараяна Махараджа побывают на Варшане или на Радхакунде, они скажут всем, кто на Радхакунде живет, слушайте, ну мы знаем, что вы тут все сахаджи. Но никто не знает, что такое сахаджи на самом деле. Но все друг друга обвиняют в этом. Сахаджия means not difficult, very easy. Anything you make is сахаджа. Easy. Somebody want to make life very difficult, and somebody want to make life easy. What is good to do? Сахаджия, да, это что-то очень такое простое, да. Кто-то хочет сложности, и он делает все сложным. А кто-то хочет простое, делает простым. Gurudev here, Ananta, he is saying that there is sahajya means natural, and there is prakrita sahajya and aprakrita sahajya. I don't say prakrita, aprakrita. You don't know prakrita, aprakrita. Sahajya, what I am telling you. Я говорю, говорит, сейчас только о слове сахаджия. Не, я пока не про апракрита, и пракрита не говорю. Приводите вопрос. Приводите, пожалуйста. А, вопрос в чате просто, прошу прощения. Prakriti is a nature, and unnatural is unnatural. Like, explain. Sorry, Gurudev, I didn't catch. So, Prakriti is nature. Prakriti, nature. Prakriti это... is unnatural. А Prakriti means unnatural? Yeah. I am not Krishna, and I think that I am a Krishna. And other ladies are gopis. These are natural, right? Right. И, в общем, когда мы представляем себя Богом, да, человек говорит, я Кришна, а вот это все мои гопи, то это неестественное положение, это пракрита, материальное представление. Говинда Махини, я повторю вопрос, а то я тоже не понимаю. Как бы, вопрос домодат. Это... Sorry. Devotees, they want me to say question in Russian. Значит, смотрите, вопрос в чате, сейчас я прочитаю. Ананта Прабу пишет. Ментальное представление своего духовного тела. Разве не сахаджия? Что имеет в виду Махарадж? Сахаджия — это естественное. То есть это он поясняет, что есть пракрита и есть апракрита. Гурудев говорит, что я до этого говорил просто, что такое сахаджия, да? Теперь он объясняет это пракрита и апракрита. Mm-hmm. I say when you are prakriti means if you make the goal to grow, it's unnatural. If you make the goal, what? Gurudev is my goal. Yes, Jesus is my goal. This is not prakrita. This is unnatural. Not prakrita. Когда мы делаем гуру нашей целью, это апракрита, это не натуральное. Не... I am a goal now. You follow me and I will say what I do. Апракрита — это когда кто-то говорит, все, гуру говорит, все, я ваша цель, все, только я и никто больше. Только я все знаю. He's only navigator. Нет, гуру только навигатор. When I heard in Gaudiya Math, don't image nothing, no problems. I thought, how possible? It's natural to see something when I'm here. I couldn't stop. Man, I tell you, then you not see Narayan Maharaj. Sorry. You see Narayan Maharaj who beg, borrow, and steal. Hidden part of you. They not want to print their book.
Why? 1,000 I distribute the food. No money, free. 4 euro or less. I bring and give. Narayan Maharaj, so merciful he gives to us. And that is the base of Radha. И Радха Чаран сказал, что я, когда я слышал, вот Гаудия Матхи говорили, что не надо фантазировать, воображать, я все время думал, ну как это так? Ведь это так естественно, если ты о чем-то думаешь, на чем-то сосредотачиваешься, думать об этом. Аран Махараджи. I agree, and I am following his words. I boldly say this. I love this book. And I follow blindly every word of the Lord. I don't know. It will bring me sahajya or asahajya. But I want to be prakriti sahajya asahajya. I want to follow that. Jai. Ajan gata subanta. I don't know much. And I don't want to know much. Can I translate, Gurudev? И, значит, да, Радха Чаран сказал, что я когда слышал всякий раз, когда говорили, ой, не надо фантазировать, не надо этой калпаны, это все вот, да, такое ложное, я все время думал, ну как это так, если ум на чем-то сосредоточен, как это не может возникать в уме, как вот не желать это все видеть, да, и не проецировать. Поэтому, говорит, я вот понять никогда этого не мог. И Гурудев говорит, что... Но, к сожалению, это значит, что когда такие возникают темы, что это значит, что вы не, так и не узнали Нараяну Махараджа. Я, говорит, изучил его книгу очень хорошо, и он и лично общался с ним. Да? Я, говорит, распространил 1000 этих книг «Сокровенный путь преданности» во всей Европе я их раздавал, не требуя платы никакой, просто бесплатно, потому что эта книга — это основа Рага-бхакти, то есть это как Бхагавад-гита для Рага-бхакти. Вот, он говорит, что я не знаю, сахаджи я следую, а пракрита, пракрита, еще что-то, чему-то. Но я, говорит, следую вот каждому слову, которое написано в этой книге, каждому. Это моя цель — следовать Нараяне Махараджу и каждому слову, описанному в этой книге. И куда это приведет? Говорит, я не настолько великий там, философ, да, великий ум для того, чтобы решать самому, куда приведет как бы, Нараяна Махарадж. Я просто его как бы следую ему, каждому его слову. And I follow Prabhupada. Я также следую Прабхупаде. And I, every word, somebody sit and sit with Bhagavad Gita, I will say the Rāgbhakti. Rāgbhakti, in Bhagavad Gita is writing about Manjari Bhava. It's surprising for me. How not people can see this? I'm surprised. Who can write like Prabhupada Bhagavad Gita? No one. He writes, yes. Not it's realized words of the Bhagavad Gita. Я следую также и Шили Прабхупаде, его Бхагавад-гите. Я был очень удивлен, когда увидел, что в этой книге, в Бхагавад-гите, он так много говорит о Манджари Бхаве. Я был поражен, как другие этого не видят, что он пишет постоянно об этом. Sit with me and I show you. Просто сядьте со мной, я вам покажу все это. You can say yes, there is. Когда вы сможете увидеть сами, что да, оно там есть. These two associations make me more bad. Prabhupada and Narayan Maharaj. Sorry, they made you what, Gurudev? I didn't catch the word. Bad. Bad? Bad, yes.
I was good for my material management. They make me totally bad. Useless. И Гурудев говорит, что общение с этими двумя личностями, со Шрилой Прабхупадой, чтение книг Шрилы Прабхупады и Нараяны Махараджа, и общение с ними лично, я, говорит, раньше был хороший, я, говорит, был такой хороший бизнесмен, у меня такое было богатство большое, но я стал совсем плохим, я испортился, я стал абсолютно никчемным, я стал плохим. Они, говорит, сделали меня таким. They show me more go high, more go high. I start reading Anandas Babaji book. And he make me total crazy. What I can do? И они, эти две личности, они говорили мне, двигайся, познавай глубже, двигайся дальше, дальше в своей практике. Тогда я стал читать книги Ананта Даса Бабаджи Махараджа, и я, говорит, совсем с ума сошел. If you ask to me, I will suggest to newcomer never read this book. If you want to use full for material things, never read. Honest with you. Я, говорю, честно могу порекомендовать тем, кто только приходит в движение сознания Кришны, никогда, никогда не читайте книг Шрилы Прабхупады и Нараяны Махараджа, потому что полностью для материальной жизни вы будете потеряны. Never read these books after them. And not touch Anandas Babaji book. If you will touch, what you will say for you, sometime you will lose that also. Don't do this. И в особенности никогда не прикасайтесь к книгам Шрилы Ананта Даса Бабаджи Махараджа, иначе все, вы все потеряете, все материальное. Все, что у вас было, все исчезнет. I don't know what they make me, but useless, hopeless. I become hopeless. My Gurudev. You know, like Bhaktivinoda Thakur was saying in his bhajan, if you want to be happy in your family life, don't go to Keshagat and don't look at Krishna who is standing in. I curse everyone. Not come to Vrindavan. If you're a wise person, not come to Vrindavan. Go to Mayapur and Puri. Not come to Vrindavan. Я, говорит, хочу всех предостеречь, не езжайте, не приезжайте во Вриндаван, не надо, езжайте в другие места, в Пури, в Майяпур, но во Вриндаван не надо приезжать. Go to Calcutta, Mumbai. Мумбай можете съездить, в Калькутту хорошие места, красивые. Потому что это сумасшедшее место. Вриндаван — место сумасшествия. Гурудев, Ананта Прабу also saying. Значит, он говорит, я слышал эти термины от Према Прайоджана Прабу в том понимании, что пракрита сахаджия — это принятие материального тела и ума за себя, а пракрита — это духовное понимание себя, восприятие духовного тела на базе откровения. Гурудев, Ананта Прабу is adding that these terms this prakrita sahajiya and aprakrita sahajiya. He heard from Prem Prayojan Prabhu in this case that prakrita sahajiya, it's like you are taking material body and mind like for self, for real self. And aprakrita means like because of spiritual revelation, you conceive your this spiritual body. Because of spiritual, how to say, revelation, like this. He is very elevated, so my dear. He is Prem Prayojan. And he has a very good knowledge of philosophy. I am useless. I have no idea. Maybe he is right. I don't know. I have no knowledge. I become a very bad person. I don't understand anything. I don't know what happened to me. I cannot calculate much philosophy.
Гурудев говорит, что Прем Прайожин непревзойденный знаток философии. Говорит, я не знаю, прав он или нет. Я, говорит, сам бесполезная личность. Я не знаю, что со мной произошло. Но я просто полностью стал бесполезен. Я ничего не знаю. Prabhu Narayan Maharaj said, leave all ritual induction. I leave it. I don't know. I forget. I steal this word. I don't know. I have no idea now. If you say to some past, some story of Srimad Bhagavat, then I forget. Sorry. I have no idea. I have no idea. I don't know. И я, говорит, следую. Нарайана Махараджа, вот он в книге написал, оставьте все, весь ритуализм. Я все это оставил. Я, говорит, старик, у меня память совсем слабая. Если вы сейчас спросите меня о каких-то историях из Шримад Бхагаватам, я уже все забыл. Я абсолютно все позабыл. Я, говорит, просто безумец, я не философ, я знаю. I don't feel my я, говорит, прошу прощения за это, но я, говорит, ну, не знаю так много, я все забыл, все, что знаю. Он говорит, большой мастер, он великолепный философ и знаток Писания. Говорит, ну я абсолютно, я просто, говорит, безумец. Но я очень его уважаю, люблю. Sometimes I talk English, I have to say something, words are coming, something else. I don't know. Я, говорит, сам не контролирую, что я говорю. Иногда, ну, приходит что-то, что я могу сказать, да, иногда нет. Я многое позабыл. Только only, знаю Радху. I don't know much. And I don't want to know also. Я, говорит, не знаю много. Я прошу прощения. No, you are my name. But I respect Prem Prayojan. He's a great, very Mahatma, very nice, very knowledgeable. Я, говорит, ну, сейчас уже все забыл, и я не хочу ничего знать. Я хочу знать только мою Радику. А Прем Прайожан, он, несомненно, он Махатма, великий человек, великий Вашна. But I don't know. I'm too old to learn. Я, говорит, слишком стар уже, чтобы учиться. Прем Прайожан Прабу brought us to Мунгер Мандир. So because of him, I know you. I love him. And sometimes fight with him also. Я сказала что-то. Because he has so many Kripa of Narayan Maharaj, and I fight with him. He is not using his knowledge in Raghavati. So I fight. He can do better than anyone, because he is the Kripa Patra of Narayan Maharaj. He can do the best of all, but I'm not saying that he's doing what is my expectation. He will do. Time will take, but he will do, and you will see. I love him very much. He's taking you as a Shiksha Guru. When we come to Mungir Mandir, he was taking you as a Shiksha Guru. Oh, no, I love him. He is more senior than me. I have respect for everyone. But и
Гурудев говорит, значит, я сказала, что благодаря Прем-Прайоджану Прабу, собственно, вот лично я узнала, да, Гурудева и, ну, многие вайшнавы, ученики Нараяна Махараджа, потому что он постоянно каждую картику приводил группы в Мунгер-Мандир, и Гурудев устраивал чудесные пиры и программу. И Гурудев говорит, что я, говорит, его очень сильно люблю, но иногда мы с ним, он его как бы, да, журит, да, как это сказать. Почему, говорит, я его очень люблю, потому что он является настоящей Крипа-Патрой, вместилищем всей милости Шрила Нараяна Госвами Махараджа и великим знатоком Писаний. Но я, говорит, журю его за то, что он не использует должным образом все свои знания именно для Рага-Бхакти. Говорит, поэтому возникают у нас такие любовные иногда перепалки, да, но я, говорит, его не уважаю очень сильно. И я сказала, что он вас принимал своим, как своего шикша-гуру, по крайней мере, вот когда мы приходили, он всегда так это говорил, да, брал благословение. Вот. И Гурудев говорит, нет, он, я считаю его выше себя. И так. May I ask a question? Where is, like what you were just telling now, like when we are mother and we have a child, or we are in a relationship, and we read all the books about psychology, how we have to handle... Yes, I have heard Maharani. How we have to handle, like as a mother or in a relationship, how we should apply all the good coaching from everybody. But if we don't do it with love, actually we will not be successful. This is my Radhika. This is my Radhika. There is nothing exists in the universe without Radhika. I say, you invite all the gods, all religion gods in one big hall, and all will come there. Right? Invite. И Махарани спросила, я, честно говоря, вопрос, может быть, неправильно поняла. Она говорит, а если у нас, вот мы хотим развить отношения, должны ли мы какие-то, я не поняла, другие книги читать, которые бы помогли нам развивать эти отношения? Гурудев говорит, нет ничего, кроме Радики. Во всей Вселенной она только главная. Соберите, со всей Вселенной соберите верующих людей, как бы, ну, людей. And all have will come. And they are arranged here for them sitting here. Всех рассадите, пригласите. And go out of that hall. And check. Any atheists are there or not? Atheists. Who? Atheists. Ага. И вы пригласите всех людей этой вселенной, вот рассадите их, пригласите их в огромный холл, и потом проверьте, сколько из них являются атеистами. And you will find, yes, there are atheists. They don't believe in anyone. И вы увидите, что среди этих приглашенных будет очень много атеистов, которые вообще ни во что не верят. But I want to know who don't feel the love human so many. No one. Are not only this animal? Animal can know God, no. But they know the love. Значит, среди множества людей будет много атеистов, которые вообще ни во что не верят. Но покажите мне хоть одно человеческое существо, да, одного человека, который бы не верил в любовь, который бы не хотел любви или не хотел, чтобы его любили. Таких нет. И даже среди животных таких нет. Хотя животные, они вообще не могут познать никак Бога, но все они знают, что такое любовь и хотят любви. Right.
Okay. Okay, animals feel. Even the snake, if you give milk, they will not bite you. Ладно, говорит, животные, даже присмыкающиеся, вот змея, молоком змею покормите, она вас не укусит. If you give monkey food, they will not bite you. Обезьяну, если покормите, она вас передумает кусать. They will come and become behave like a friend. Live with animals also. See the plants, see the tree, they also exchange love with us. Но оставим даже присмыкающихся, возьмем растения. Растения тоже лучше растут от любви, от хороших слов, и они также обмениваются с нами. Растения, деревья тоже обмениваются с нами любовью. They also can feel our love. Right or not? Right, right, Gurudev. Everyone, every place where you see, nothing is the power like love. Куда бы вы ни посмотрели, нет силы сильнее, чем сила любви. And if you love, only move it and see the power, then what happened, you know also very well. Love move and only keep power, then what will happen? It will be demonic power. И любовь может также трансформироваться в демоническую силу. Misuse that power. Если ее неправильно использовать. And when there is no love in the power, it's destroying. То есть эта любовь может, эта сила любви может быть как созидательной, так и разрушительной. So my Swami is everywhere, and I'm very happy with that. I don't need anything more. Поэтому моя Свами не везде. Я очень счастлив этому, и мне больше ничего не надо. My mother Gopal wants to share. Done. Yeah, come near. Yes, I am here. My dears, especially from Russia. My name is Madan Gopal, and good morning, come. Good morning. Okay. And for me, was very difficult to come to Vrindavan, and with the situation, with the war and everything. Yeah. Yes. And I have no time. I'm so busy. This class Saturday morning was for me not possible before. Now I stay in Vrindavan. Gurudev Sadhumaj invited me, please come. I don't like to come first. I stay here since 2 weeks, 10 days I stay in my bed. It was very sick. And I don't like to stay one day longer here. And now today, and also I realize what we can do, everybody, for more peaceful in this world. And I'm so untouched. I sit next to your Prabhu from Russia. And I think it's so, so important. Gurudev speaks people from love, what we can do for more peaceful in this world. I'm the mean, and I have this feeling that is the best what we can do with Gurudev. Connection with you, and when sometimes the connection was wrong, I pray, I hope it's every time possible we are connected. Otherwise, it's so sad. And also this before Gurudev say something from Prem Prayachan this week. Oh, sorry. Yes, please. I will translate. Your name is Madana Gopal. Right? Yes. Yes. Этот Прабу. You are from Austria? No, I'm from Switzerland. From Switzerland. И это Прабу Мадана Гопал из Швейцарии. Он сказал, что ему было очень тяжело добраться до Вриндавана, потому что сейчас из-за военных событий очень большие приходится делать путешествия. Да? И он говорит, что наконец-то я добрался. Я сначала, говорит, не хотел посещать
программы, я очень долго находился в своей комнате, потому что его очень трогают события, которые сейчас происходят. Вся эта тяжелая мировая нагнетающая ситуация, он очень переживает и говорит, что я очень счастлив находиться здесь, потому что на русском классе я ни разу не был, очень рано, да, ну, по времени не всем подходит. Говорит, сейчас я очень счастлив находиться с вами, и он обнял Радха Чарана, сказал, что он очень его полюбил, да, вот рядом с ним сидит. Вот. И он говорит, что это лучшее, что мы сейчас можем сделать для того, чтобы вот общую эту мировую обстановку, ее да, туда силу любви какую-то, да, что вот что мы все вместе. And Olaf Saruman speaks before you speak from Prem Bayochan, and I have also this feeling that Prem Bayochan is in the moment here, make this this program in the moment very sad, not much of us can stay there. And I go also by two friends of me, I go on with them. They make this parikram, this program with him. I go to him also for respect him and also respect my friends from Switzerland. It's very nice to hear from you and from Gurudev. We're all on the way. Yes, yes. Prem Prayojan Prabhu, he did very much for Narayana Maharaja's disciples. He's caring like a mother. He used to care. He brought here also. So it's... И Прабу, он говорит, что он очень рад был услышать про Прем Прайоджана Прабу, потому что для него это тоже вайшнав очень дорогое сердце. Он тоже с ним ходил на парикрамы. И, ну, и он говорит, что он хорошо относился к швейцарцам, да, вот и группа ходила, присоединялась. Поэтому он был рад услышать о нем сегодня. And I respect very much Prem Prayojan, but for me it's too much high level. I am a simple person and I love Gurudev Sadhumaraj so much. And I say today to Gurudev, I need help. And today Gurudev Sadhumaraj gave me Radha Govindadas Babaji. Without him, I'm useless. Jai, jai. И сегодня... Ой, вообще здорово. И он говорит... Sorry. И он говорит, что я очень простая личность, я вот не владею всей этой философией, но я знаю одно, что я очень люблю своего Гурудева, Саду Махараджа, и сегодня для поддержки меня он вручил мне мурти Шрилы Радхи Говинды Даса Бабаджи Махараджа, потому что я, говорит, без такой поддержки я просто ничего не могу. And I like only now to say, sorry, I'm not so much in the Russian class of the future. I thank you so much for this very nice class. And I am a follower from this very nice class from Russia. Thank you, Rade, Rade. No, thank you, Baba, only Rade, Rade. Благодарит всех за сегодняшний класс. No, thank you, only Rade, Rade. У меня есть дополнение одно. Дамодар Прабу also wants to share. Подтверждение слов Гурудева в отношении того, что мой Гурудев, мой Шрила Гурудев, Нарайана Махарадж, все дал в своих книгах, имеется в виду, дал сам Баджан, это ответ Харадха Чарану, вот если кратко. Все ответы содержатся в Баджанарахасе. Вот есть книга такая, Баджанарахасе Шрилы Гурудева. И здесь подробно описывается, я даже могу процитировать конкретную строчку, глава Нишанта Баджан, Садхака на уровне Бхавы, Джатарати Садхака, повторяет первую и вторую пару имен Харе Кришна, и памятует об играх Радхи и Кришны при встрече. Внимание, да, памятует при об играх Радхи и Кришны при встрече. Внутренним взором он созерцает себя в образе гопи под руководством Шри Рупы Манджари и других в Раджа-деви, совершает манаси севу Шри Радха и Говинде. Когда садхака медитирует на вечные образы, игры и качества Шри Радха Кришны, перед его мысленным взором разворачивается их лила-виласа, и он служит им непосредственно в этих играх,
Такое служение — это келик калпатару, древо желаний, исполняющее все самые сокровенные желания. Вот это, Дамодар Прабуну, это же джата рати, то есть это тот, кто уже рати обладает. То есть это же не необычный. Это не надо, это не смешивать, это практика. Это не надо, разделять. Это не вдруг происходит. Что делать, у кого рати еще нету? Кто отжати рати? Практиковать. Практиковать это, пробовать это. Об этом Садху Махарадж говорил в предыдущих встречах. Практиковать, то есть пробовать. И Гауранга Сундара тоже об этом говорит. Пробовать, искать, пробовать, примерять на себя эти одежды, пробовать и искать резонанс. И когда будет резонанс найден, тогда начнется вот это самое начнется. Начнется процесс, потому что он не начинается вдруг с бухты-барахты. Он не начинается вдруг. Ты должен пробовать этот процесс. То есть понятно, что ты с аджата-рата сатхаки, ты не прыгнешь сразу сюда. Это не нужно ждать, что что-то само произойдет. Это пробовать нужно. Пробовать. И вот здесь вот описан процесс. Он описан. То есть вся книга посвящена этому процессу. Вся книга посвящена баджану. Вот. Дамодар Прабу, he wants to confirm words of Radha Charan about this Kalpana, yes, his words about this, and he was showing the book Bhajana Rahasya with commentaries of Srila Narayana Goswami Maharaj, and he was saying, quoting from this book, one part about how to meditate on the Hare Krishna, the first pair of names, and here Srila Gurudev is saying, or it's это Бхактивинода Такур, да, говорит комментарий. Да, Бхактивинода Такур, да. И комментарии Шрилы Гурудева там, да? Да, да, комментарии Шрилы Гурудева. Here Srila Bhaktivinoda Thakur is saying that you should chant Hare Krishna, the first, and you should meditate on how you are in Manjari body, how you helping, how you are caring about divine couple. При встрече. When they're meeting together. So he's saying that it is essential to try. And if you are not trying, you cannot get anything, because this practice and this state of mind will not manifest itself like at once, but you should try. And he is saying that Gauranga Sundara also many times he used to say like this, that you should try to put on this clothes, you should try to meditate and to feel this when your heart will be in tune. You should tune your heart. You should try. And it is an essential. And I was asking about what to do for those who are like Ajata Rati, who don't have Rati yet. What should we do? And he's saying that no matter what, you should keep on doing, keep on trying, because it depends on our greed, on this greed. Our process should be there. Спасибо, рады, дорогой мой. И в отношении еще одно дополнение в отношении сахаджи — это перенос. Если кратко говорить, пракрита — это перенос практики в ситхадехе в материальное тело. То есть это смешивание, это перенос. Вот и все. То есть здесь не должно быть смешивания. Невозможно в сатхакадехе невозможно пережить то, что возможно пережить в ситхадехе. И вот это вот смешивание, перенос в материю саму, то есть в пракриту, перенос в материю в пракриту, есть пракрита сахаджи. And he also wants to add about пракрита сахаджи. He's saying that it's like mixture. When we mix our this material mentality, we are transferring
spiritual things into our material mentality, and that material body cannot feel the same what will feel spiritual body. So we could not translate, and we should not do this. We should not transfer spiritual into material like this. Вот. Все. Тесно. Тесно, Дамодар. Sweet. Sweet crazy. Sweet crazy. Спасибо. Рады, рады. Ты прям финальную вишенку на торт положил. Рады, рады. I want to say thank you very much to Maharaj for answers. And you are talking about love and with love, and that's enough for me at least. I think for everyone here as well. Да, Ананда Прабху, он благодарит Гуру Дева за то, что за сегодняшний класс, как он объяснял все, и то, что он говорил о любви, что этого достаточно. Говорит, по крайней мере. Все, класс у нас уже. Да, ой, слушайте, теперь на полчаса попозже заканчиваем. Класс. Чем дальше, тем лучше. У нас растягивается. Как Вриндаван растягивается, сжимается. У нас все растягивается. Да. Этого нектара. Говинда Бахити, скажите, Махараджи, от его этих нектара на русских зумах, я вообще, мы сходим с ума, мы жаждем. Мы можем, как японцы, мы будем сидеть по 8 часов. Gurudev Radha Govinda, he is saying that our classes expands, becomes bigger and bigger in time. And now we want, like Japanese devotees, we can sit 8 hours at once to hear the nectar from you, because he's confessing that this nectar is madden him. He likes so much our classes. When feeling grow, все говорит милость Радхарани, когда чувства растут, тогда раса приходит. И когда раса приходит, и Ананда получается от встречи. Раса, Махабхава.